Какие? А полята? А полята разноцветные! Ой, мне здесь так нравится! Ой, вот это тагай. Мугай мотор. Ты не бойся меня. Я очень добрый. Здесь так красиво. Интересно, где это я? Ты в одном из красивейших уголков республики Мариэл. Салам, Лиже. Это у вас так красиво приветствуют друг друга? Да. Салам, Лиже. Здравствуйте. Салам, Лиже. Салам, Лиже. Как интересно. Салам, Лиже. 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 Здравствуйте. Салам, Лиже, Мариэл. Салам, Лиже, Мариэл. А хочешь, я тебя научу говорить на нашем марийском языке? Да-да, очень хочу. Давай знакомиться. Как тебя зовут? Хорошо. Как тебя зовут, по-марийски спросим. Кузе Лимет. Ага, Кузе Лумет. Лумет. Кузе Лумет. Ой, у меня ничего не получается. Не огорчайся. Я тебе помогу. И все получится. Слушай и смотри внимательно. В марийском языке есть один красивый звук. И. Чтобы правильно произнести этот звук, сначала надо улыбнуться и сказать «и». А потом медленно губы округляем, и получается звук «и». Посмотри вот так. И. Давай вместе. И. И. А теперь ты один. И. И. А теперь вместе скажем. Ли-ли-ли-мет. Кузе-ли-мет. Ли-ли-ли-мет. Кузе-ли-мет. Давай, давай быстрее знакомиться на твоем марийском языке. Салам, Лиже, Кузе, Лимет. Кузе, Лимет. Салам, Лиже. Майен Лимем Тачана. Меня зовут Тачана. Кузе, Лимет. Меня зовут? Майен Лимем. Майен Лимем. Давай вместе скажем «Майен лимем». «Майен лимем». «Майен лимем лучик». А «Майен лимем» – Тачана. Меня зовут Тачана. «Майен лимем лучик». Меня зовут Лучик. Молодец! Пешсай, Лучик! Тачана. Будем вместе всегда, Эрелина Пырля. Лучик, Лучик, пора домой. Ой, Тачана, меня мама зовет. Мне пора домой. А завтра прилетишь?
обязательно прилечу. Давай прощаться. Давай, но только по-марийски. Чеверон. До свидания. Чеверон. До свидания. Чеверон. Чеверон. Ребята, а вам понравился солнечный зайчик Лучик? Так давайте вместе с нами учить марийский язык. Вспомним, какие марийские слова и звук сегодня узнал солнечный зайчик Лучик. И. Салам, Лиже. Здравствуйте. Кузелимет. Как тебя зовут? Майен Лимем. Меня зовут Чеверон. До свидания. Чеверон, Ючавлак. До свидания, ребята. Будем рады встретиться вновь.